Я приехала в гости к маме в Казахстан, и у нее живут 2 котика, и я сразу обратила внимание на их новые мисочки. Очень милый дизайн, с ушками, на подставке, сами мисочки глубокие, удобно вытаскиваются, и даже есть 3-й отсек. Я думаю, это под воду или вкусняшки, как вы захотите уже. Но есть один минус, они пластиковые. Мама их пару раз помыла, и уже появились царапины внутри, хотя мисочкам всего 2 месяца. Поэтому я привезла котикам новые, тоже на подставке, но керамические, от бренда Триол. Керамика все-таки прочнее, не царапается и будет выглядеть аккуратно долгое время. Надеюсь, котикам понравится. А вы пишите в комментариях, какие мисочки вам нравятся больше.